А у Везувия вышла новая печь, которая идет в пику стандартным маленьким буржуйкам стальным. Но это, ребята, из чугуна печь. Мало этого, со всех сторон, с боков, она защищена вермикулитом. А сзади там стоят дожигатели. И вот мы сейчас эту печь топим, стекло у нее чистое, потому что здесь стоит система чистое стекло. Здесь подсос воздуха, здесь подсос воздуха. И поработаем проктологами. Снизу подсос воздуха идет вот сюда наверх. И отсюда прям можно чай кипятить. Вот здесь кипятили. Теперь давайте выключим свет, чтобы посмотреть, насколько все красиво. Называется печка СВ. На сайте Везувия есть. Смотрите, выбирайте. Очень классная альтернатива стальным буржуйкам. И недорогая.